Мы в СДС с радостью готовы взвалить на себя гору с ваших плеч. Мы разгребем груды металла, чтобы вы могли его играть. Ха-ха, феноменально! Надо отметить, у нас в Blazers забронировано время в токийском ресторане, где владельцу снятся суши. Ты полетишь с нами? Уверен, что они и тебя обслужат. Тем более по такому особому случаю. Такой странный голос у этого мальчика. На вид мальчик, а голос Угадали, кто? 50-летнего. Кто? Ну, так вот чисто вот просто, если послушать. В исходнике? Да. Actually, I gotta get home to my dog. He's very needy. Не Нет. напоминает? Ну, напоминает, но не могу сказать. Нет. Мистер Уайт. Да? Yes. Батюшки, ничего себе.